Девочки, здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня легкий расклад, не будем сильно. А, ну, как пойдет, у меня же, как обычно, как пойдет, вдаваться в духовность, да, в духовную тему. Иногда хочется чего-то легкого, простого. Да, я понимаю, некоторым нужно это. Да, вот последний комментарий к последнему моему раскладу, да, что вам Вселенная поведает. Некоторые слушаю, аж слезы наворачиваются, слушаю, читаю, точнее, что мне очень приятно, что люди слышат меня, что я сейчас. Это самое главное. Если даже я хотя бы одного человека, да, смогу привести в счастье, значит, я здесь не просто так, да? Сейчас немножечко. Аж растрогалась, девчонки. Аж растрогалась, представляете? Ну так, это нормально, по сути дела. Когда человек не стесняется, не боится своих эмоций, когда он в любви, в безусловной, да, это самое главное. Потому что мы излучаем, то мы и получаем. И я счастлива, что могу излучать эту любовь и благодарность своим подписчицам, слушателям, да, моего канала. Потому что это меня вдохновляет на новые видео, да. Сегодня полегче сделаем. Вот. И посмотрим такой небольшой раскладик. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Ну, за личными раскладами обращайтесь. Также мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите в WhatsApp. Есть также различные ритуалы. Не буду сегодня проговаривать. Так, есть чистка, конечно, на финансы, на мужчину, на энергии. Различные ритуалы есть. Обращайтесь, я могу вам там, ну, все рассказать, объяснить. Есть курс Таро также, обучающий курс Таро. Консультации есть, как стать творцом своей реальности. И заходите в описание под видео, там будут ссылочки на другие мои ресурсы. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под видео. А меня зовут Елена, если что, да, потому что, если вдруг забываю, Елена, меня зовут Елена. Так, ну какая колода уже здесь лежала, давайте на ней и может еще на какой-нибудь, да, посмотрим сейчас. Так, может быть не на ней. Все-таки я хочу оракул какой-нибудь взять. Сейчас мы посмотрим, достанем какой-нибудь оракул. Вот. Очень радует, да, что кто-то меня слышит, понимает, да, вникает в суть, да, всего этого. Потому что хочется делать людей счастливыми. Хочется не просто вот такие какие-то легкие раскладики делать, но где-то хочется донести и помочь людям выйти из своих вот этих вот страданий, где они страдают, плачут, переживают. А страдания, они всегда только лишь увеличивают страдания, да? Страдания приумножают страдания, только и всего. Когда мы счастливы, то мы творим счастье, приумножаем счастье. Так, ладно, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Так. Так, стучит. На пороге стоит. Ой, стучит, гремит. Ой, подождите, запуталась. Гремит. Гремит, стучит. На пороге стоит. Давно не делала этот расклад. На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Так, достаточно. Гремит, девочки, гремит.
какой-то мужчина тут гремит. Король пентаклей, рыцарь пентаклей и десятка чаш. Но это еще только гремит. Вас ждет семья с мужчиной. Мужчина, король пентаклей. Мужчина умеет зарабатывать деньги, рыцарь пентаклей. Очень много проводит времени на работе. Гремит он с букетом цветов в вашу жизнь. И будет часто, видимо, дарить цветы, потому что король пентаклей и цветы. Но в то же время мужчина очень симпатичный по карте букет. Да, и мужчина в процветании. Коса здесь, карта урожая, сбора урожая. Именно вот в этой колоде здесь хорошая коса. Здесь люди собирают урожай. Он такой весь урожайный. Ну, короли пентакли, они, конечно же, умеют зарабатывать. Я уже повторяться не буду. И гремит что у вас? Ну, десятка кубков с этим человеком. Любовь. Может быть, у кого-то рождение. Может быть, просто общие дети будут. Не общие, а точнее, у вас свои, у него свои. Но здесь семья по любви, семья в полное счастье. Здесь еще радуга такая красивая. Гремит мужчина здесь, гремит. Ну, вот по рыцарю Пентаклей, конечно, это, во-первых, мастеровой мужчина, очень много работает, много зарабатывает, много, в общем, работает муж и зарабатывает много, оговорочка, да, вот, но в то же время он много проводит времени на работе, я могу вам точно сказать. Мужчина одинокий по карте, он вообще в душе какой-то такой одиночка, здесь потому что волк изображен как волк-одиночка. Но в то же время мужчина идет для безусловной любви по десяточке чаш, понимаете? Потому что эта карта именно любви, где не на материи основана семья, да, когда, ну, надо вроде как замуж или там жениться, да, многие же сейчас замуж выходят и женятся также, мужчины такие же стали, чтобы было выгодно, на выгодных условиях, да, так скажем. А там вроде как слюбится, стерпится. Нет, не слюбится и не стерпится, потому что материя вторична всегда. Всегда материя вторична. Первична любовь, дух. Вот. Это истинная ценность. Самая такая главная ценность – это любовь. Остальное все мелочи жизни. Когда нет любви в семье, а человек каждый, абсолютно каждый человек ищет эту любовь. Он сюда воплотился для того, чтобы познать любовь. И пока человек не познает эту любовь внутри себя, эту любовь не начнет транслировать в мир, вот эту безусловную любовь. Потому что любовь, она в каждом есть. Частица Бога, часть Бога. Хотя кто-то мне там писал, что мы вот частица Бога. Нет, это другое, я бы объяснять, но это долго объяснять, как это работает вообще, да. Но человек уже на том пути, когда он будет это все понимать, осознавать. Ну, годик, 2-3, может быть. Ну, смотря сколько, ну, вот писала там одна в комментариях. Если уже она вышла на мои расклады, то, возможно, быстрее к ней придет вот эта вот осознанность, что каждый творит своей реальности, у каждого своя реальность, своя вселенная. Каждый в центре своей вселенной Бог. Каждый абсолютно. И в нем живет абсолют. Не в нем живет абсолют, а он в абсолюте живет. Он как явление, знаете, есть такое выражение: явление Христа народу. Это непростое выражение, потому что здесь все это явление. Каждый человек это просто явление, как мысль. Есть такое выражение тоже. Мысль, явление. Пришло такое. Мысль – это явление. И человек – такое же явление. Природа – это явление. Гроза, солнце – все явление. Ладно, не будем уходить сильно от темы. Вот. В общем, здесь идет мужчина для безусловной любви. Открытый мужчина, чистый. И по карте букет, ну, это тоже благородный мужчина. Симпатичный мужчина, да.
Букет — это мужчина также в процветании. Это у вас гремит, мои дорогие. Вот такая десяточка чаш. Стучит. Борьба стучит. Вы знаете, здесь, во-первых, у кого-то будет беременность. Я вижу по Луне, по 2 лунам. 2 луны здесь. Да, и карта Аисты об этом также стучит. 5 жезлов — это энергия. За что-то нужно будет побороться. У кому-то, может быть, надо будет Ой, господи. Ну, как это называется? В больницу лечь, чтобы сохранить эту беременность. Понимаете, да? Также это может быть на 5-м месяце беременности, допустим, когда вам лучше будет, допустим, лечь. Скажите, слово забыла. Но я-то никогда не лежала, нафиг, без капельницы не рожала детей. Вот. Ну, у некоторых наоборот бывает, что раннее открытие шейки матки, да, не держит плод. Вот, девочки, кому-то надо будет попредохраняться здесь, чтобы ребенка сохранить. Здесь 2 луны, также могу сказать. Здесь вот здесь у меня идет больше как беременность, луна. Интуиция сильная будет у вас здесь. 4 пентаклей, карта, это тоже как поберечься, понимаете? И карта Аисты. Не надо сильно упахиваться в доме. Понимаете? Здесь также про это говорят мне карты. Не знаю, кто еще не ходит, кто уже не может, да, уже поздно, да, беременеть, беременеть, девчонки, тогда здесь своей интуиции доверяйте, пожалуйста. Может быть какая-то конкурентная борьба, и если вы будете доверять своей интуиции, то вы в этой борьбе победите. Здесь тогда про это. Дальше. На пороге стоит. Мужчина какой-то на пороге стоит. Вы его императрица. Мужчина на какой-то праздник будет. Я не знаю, что за праздник, связанный с... Здесь большая медведица и медведь вышел. Вот интересно, как это, что это значит? Что-то с медведями связано. Созвездие, знаете, большая медведица. Вот на это созвездие, большая медведица, когда она, может быть, будет больше всего проявлена, я не знаю, в небе, да, допустим, появится мужчина, вот на горе стоит мужчина, да, клевер, успешный мужчина, опять-таки, да, клевер. Встреча будет с этим мужчиной, говорят карты. Карта Солнце. Это какое-то радостное событие будет происходить. Праздник может быть какой-то. Но связано с большой медведицей почему-то. Ковш. Да? И он медведь. И большая медведица. Что за праздник у нас бывает? Медведь, большая медведица. 23 февраля, я только вспомнила. Так мужской праздник, да? Если вот с медведями, защитниками, да, Отечества. Только этот праздник, ну, 23 февраля далековато будет. Здесь солнце, здесь жарко, здесь лето, летний какой-то праздник. Не знаю, на какой-то праздник. Вы императрица, вы для него целая вселенная. Я близко не буду показывать там, как бы, да. И солнце, вы его солнце и императрица. Он вас может даже солнышком называть. Солнышко мое, солнечная моя девочка. Да. Мужчина здесь успешно идет в вашу жизнь. Вот. Он уже на пороге у вас стоит, девочки. Вот за него вы выйдете замуж. Вот мне так идет. Мужчина может быть военным, может быть, это как император, может быть, какой-то должность может занимать медведь, потому что, поняли? Вот. Успешный в своей сфере деятельности. Вот такой мужчина идет к вам. Вот так сделаем.
И вы его жизнь, вы его солнце. Вот так мне идет из потока. Без вас ему тяжело. Да, ревет медведь. Медведи же ревут, да, по-моему, рев у них, вот это, рев. Вот, он ревет без вас, девочки. В прямом и переносном смысле. Ревет. А дальше. Так, дверь, да, у нас дверь открывает. Опять какой-то друг, опять мужчина. Мужчина, друг какой-то здесь. Книга «Собака». Он то медведь, то собака, девочки. Я не знаю. Кстати, он может собак любить, этот мужчина. Собак. Да. И здесь какую-то тайну он хочет вам. А может быть, он тайный какой-то воздыхатель ваш здесь есть. Вот, да, точно. Он здесь еще не идет. Он просто как друг вам вроде как. Да, но он тайный воздыхатель. И вы по карте сила, вот это вот сейчас происходит. Это будет только, поняли? Гремит, стучит, вот на пороге стоит. А вот здесь он как-то тайно наблюдает тут за вами. В иллюзиях еще немножечко он. Но высшая сила-то, план Бога уже начинает происходить. И по карте сила-то, да, вы его очень сильно тянете, понимаете? И мужчина, вот он вам предан, во-первых, знайте об этом. И он войдет, возможно, в вашу жизнь сначала как друг, понимаете? А тайно будет влюблен в вас. Он пока мечтает, как к вам проявиться. Вот он еще в иллюзиях, еще не знает, как, с какого боку припеку, спереди, сзади подобраться к вам, девчонки, не знает, короче говоря, как бы к вам тут подобраться. Ой, тайный поклонник, но это все он же, вы его очень сильно тянете. Знал он вас еще такой бедной овечкой, вспомнилась песня, да, как Алена поет, Свиридова, по-моему. Ах, я, или кто там? Бедная овечка. Песня такая дурацкая. Что же бьется так сердечко? Вот у вас когда-то у этой бедной овечки билось вот так вот сердечко. А вот теперь вы стали вот такой сильной львицей, да? И теперь его очень сильно тянет к вам. Вот, потому что вы вошли в свою силу и в свою мощь. Да, и трансформировались вот из этой бедной овечки в вот такую сильную, независимую женщину. Вамп, девчонки. Да. Ну, потому что лев, львица вы. А львица – это огненная энергия. Она притягивает мужчин. Ну и, да, это у нас что? Вот, на порог уже ступает. На порог ступает. Дверь открывает здесь. А на порог у вас уже здесь ключ. Ух ты, уход, девчонки. У вас идет... Сейчас это уже основные карты у нас. А вот здесь идет у вас уход полностью от диссонансных энергий. Вы осознаете, что мир зеркало, да? Вот он, мир это зеркало. И если вы думаете, да, что не видно ваших страхов, а зеркало вам отразит. Да, мне не видно. Я тут всех обману, да, всем там скажу, что у меня все нормально. Кого вы обманываете, девчонки? Здесь кроме вас никого нет. Поймите, каждый человек здесь обманывает сам себя. Во всем, причем во всем, девчонки, во всем. Когда вы обманываете кого-то, вы обманываете всегда только себя. И вот эти диссонансные энергии, которые в вас засели, какие-то страхи, они будут улетучиваться, уходить. Восьмерка чаш, уходить. Да, да, какие-то вот страхи, эмоции страхов, эмоции вот эти внутри, которые сидят, потому что они же энергия, страх. Вот когда вы, собака на вас набросилась, или медведь тот же, или еще кто-то набросился на вас, вы же понимаете, что вы будете испускать страх, да? А еще вот собаки накидываются на тех, кто испускает страх, да? Они чувствуют страх, чувствуют, да? Вот животные, вот собаки особенно, они чувствуют этот страх почему-то, да? Да и другие животные такие страшные. Вот. И
они реагируют. Ну, что, говорит, я среагировал, да, в каком-то из каких-то фильмов тоже среагировал. Ну и вот, и тоже среагировал. И Вселенная тоже, понимаете, это как та собака. А, Она считывает ваш страх. Вот вы испускаете страх, вы страх излучаете, значит, да? Страх потери чего-нибудь или еще что-то. И этот страх вам, конечно же, назад и вернется, причем в умноженной силе, понимаете? Это как опыт ваш, урок. Давай, перестань бояться, говорит тебе Вселенная. На тебе всего, да побольше, побольше страха. И когда человек вот на тонком плане, он испускает энергию. Вы же испускаете энергию страха, когда собака на вас набрашивается. А вот представьте, когда вы просто о чем-то думаете, а эти мысли, они создают ваше состояние. Состояние страха, того, всего, всего, в общем, да, любви. Ну, все по-разному же, да. Не все же тут в страхах сидят. А вот, и, конечно же, когда вы испускаете вот эту энергию в мир, мир, как та самая бешеная собака, начинает на вас набрасываться, девчонки. Знайте об этом. И вот вы здесь это осознаете и поймете. Когда вы... Не надо... когда вы дома, сама с собой, разберете все это по полочкам. Вообще, потому что мир ментален. Вы на ментале с кем-то общаетесь. Вот я сегодня иду такая, короче, через дорогу надо было переходить. И мужчина мимо меня проходил, тоже через дорогу или что он там. И слышу, он кого-то костерит. Что-то тоже связано с дорогой, там, я не знаю. Что сейчас скажу. Покупают что-то прав, ездить не умеют. Что-то такое, короче. Вот. И с кем он там разговаривает, вот сами вот подумайте, с кем он там вообще разговаривает, этого уже человека нет. Он у него где-то на ментале, мир ментален. Понимаете? И вот вы, когда тоже с кем-то разговариваете на ментале, да, спорите, ругаетесь, доказываете что-то, да, вот вы в этот момент какую, обратите внимание, испускаете энергию. Вот этот мужчина, какую он энергию испускал, урок вам, домашнее задание, напишите мне в комментариях, какую он энергию испускал, вот этот мужчина, когда вот он так говорил, понакупают прав, ездить не умеют. Да, девочки, напишите. И что он получит потом взамен из Вселенной? Что он получит взамен? Что ему Вселенная даст, когда он вот такую энергию выпустил в мир? Потому что он своими мыслями создает состояние. И это энергия. Мы все энергия, потому что. Вот эту энергию он выпускает в мир. Понимаете? Вот. И вы тут начнете понимать это, да? Скажете, да ну нафиг, я больше ни на кого не буду злиться. Я буду только чистая любовь. Я буду безусловная любовь. И буду в мир выпускать только безусловную любовь. Легко, легко. Да? Да грехи, как говорится, в рай не пускают. Программы, это называется, да, по-новому. Программы. Программы, установки и мышления. Да? Человек даже не замечает, как он, костеря другого, испускает такую энергию, вибрацию в мир, что ему еще потом задавит какой-нибудь другой чел его, просто задавит машина. Ну, я уж, конечно, грубо говорю, я смеюсь, может, и не задавит, но если он испускает такую энергию, придет человек, который на него такую же энергию испустит. Близкий или на работе, или еще где-то будет такую же энергию на него испускать. Ну, я думаю, каждый понял, какая-то энергия недовольства, да, такая. Непринятие этого мира, недовольный такой весь чел. Понимаете? Ну и что? Придут учителя, и не один. В его жизнь придет не один учитель, который будет им недоволен. А он будет подстраиваться под всех, лишь бы быть довольными, чтобы начальник был им доволен, тот все. Вот, пожалуйста, неосознанность откуда берется. И будет он страдать еще на веки вечные. Потому что не умеет он любить этот мир. Почему? Да потому что он себя даже не научился любить. Чего же говорить про мир?
Потому что он внутри любовь не нашел свою божественную. Что ему мир покажет, подсветит? Покажет его тьму его, черноту его темную. И покажет все его недовольство и все остальное. Так вот, а вы осознаете, и вы уйдете от таких вот мыслей, да? И тогда вам все открывается. Ключ, туз пентаклей и известность по карте общества, карта парк, на весь мир. Понятно? Это вас вот уже ждет скоро. Это самое первое событие будет сначала, а потом остальное. Скоро вы полностью проработаете все свои программы, будете задумываться над тем, что же вы испускаете, какую вы энергию вы испускаете в мир, и после этого вам будут все ключи открыты. Который вот я сегодня вам дала основной ключ для того, чтобы получить этот дар от высших сил. Как это все работает. Ну и давайте посмотрим, что вам еще Вселенная скажет. Высшая сила, ангелы-хранители. Ну и, конечно же, предки рода. Что вам там скажет предки рода? Быть собой. Ух ты, классно. Так, Вселенная говорит, возделывайте свой сад, восстановление, забота о теле, ласка, отдых, девочки. Понятно? Высшая сила говорит вам, совершай добрые дела, подкрепляй добрые мысли добрыми делами. Проси нас о помощи, и мы поможем тебе. Ангелы-хранители говорят вам, готовься к чуду. Прими наши дары и благословения. Чаще всего они появляются в твоей жизни в виде маленьких чудес. Что это такое? На другом телефоне, на другом телеграм-канале у меня, я не знаю, подписаны вы, не подписаны туда, на телеграм-канал, на второй мой. То я уточку увидала в пруду, вот на прогулке ходила, гуляла. Недавно я тут тоже, вот чудеса, прими наши дары и благословения, вот эти благословения в виде маленьких чудес, да, и вижу вот голубь, розовый голубь, видели когда-нибудь розовых голубей, розовых, вот таких розовых, красивых, даже ярко-розовый такой голубь, я ни разу не видела, девчонки, но это же не просто ж так, и главное, знаете, я даже там 2 раза поснимала. Сначала вот его только, да, роз. Ну, он не чисто полностью, он там бело-розовый, там есть черное вкрапление такой красивый. Вот как розовый фламинго бывает. Вот. А вот есть розовый голубь у нас. Потом еще с серыми голубями, как вот в серой массе. Вот этот розовый голубь, я его снимала, в телеграм-канал скинула девчонкам полюбоваться. И потом мне ребенок говорит, дайте, наверное, красили голуби на свадьбу. Я говорю, ну зачем? На свадьбу других голубей, там красивых каких-то голубей, да, выпускают свадебных таких, белых чисто, там такие, там какие-то они мохнатые там, ну знаете, в общем, лапы такие мохнатые у них, красивые. Вот, а этот обыкновенный голубь обыкновенный, но только с розовыми вкраплениями, грудка розовая у него, знаете, такой вот интересный. Ну и я потом поняла, в чем суть. Интересно, у нас, наверное, скоро будет не один такой розовый голубь, потому что у нас в центре города, ну вот это я там гуляю, у нас, значит, посадили такие деревья. Мы сначала, ну, когда облагораживали в центре, посадили такие деревья. Ранет. Ну, ранет такой. Мы сначала думали, что вообще какая-то на сакуру похожа. Вот на сакуру чем-то похоже. Цветочки, как у сакуры. Такие красивые, розовые, красивые, как у сакуры. И посадили, да, а они, это ранет такой, маленькие ранеточки, как вот дичка, наверное, да, вот. Но цветет обалденно. Ну и ягодки потом ранет, маленький такой, дикий. И тут до меня дошло. Может быть, но он молодой, скорее всего. Может быть, мама ела этот ранет. Мама ела ранет. Вот этот ранет, когда он там подмерз или просто опал этот ранет, да.
И голубка мама, которая голубка мама, что несет, скажет, да? Она ела, может, этот ранет, да? И потом, когда у нее появился вот этот птенчик, ну, он сейчас уже вырос, этот птенчик, голубь, вот он стал розовым. И, может быть, после этого он еще ел тоже этот ранет, да? Вот, и еще порозовел. Но почему я говорю так, вот я так решила? Потому что розовые фламинго же, они тоже что-то там такое едят, из-за этого они розовые. Вот, да, мы вот такие, то, что мы едим, вот потому мы и такие, да. Тоже как факт, да. Мы то, что мы едим. Вот. Ешь ранет розовый, порозовеешь, да? Ну, я не знаю, что там с этим ранетом не так, но вот розовый голубь один у нас есть. Ладно, я уж так, все равно конец. Да, мы то, что мы едим. Ну и карта называется «Быть собой». Вот видите, быть надо собой. Я вот уже говорила на эту тему в крайнем раскладе, что это значит быть собой. Это надо наслаждаться тем, какая вы есть. Вот сегодня даже думала, кто-то горе заедает, а кто-то наоборот в рот ничего не лезет, да, переживает. Вот мы все разные, у всех разные программы. И это нормально. Не надо быть... Ну, представляете, если мы все будем одинаковые. Ну, это что за мир? Все деревья будут одинаковые, допустим. Люди все будут одинаковые. Да? Ну, такой какой-то неразнообразный мир. И это нормально. У каждого своя программа. У каждого свое видение этого мира, да? И невозможно быть идеальным. Это ненормально. Это ненормально, наоборот. Нормально, когда ты вот не идеален. Ты такой, какой есть. Со своими программами, хорошими и плохими. Или надо полюбить себя именно такого. Вот. Быть собой и любить себя таким, какой ты есть. Потому что когда мы не такие, какие мы есть, нам не нравится, мы там себе что-то делаем, да, улучшаем себя. Почему вот есть такие люди, которые вот настолько там у них это что-то с психикой? Это же все с психикой связано. Когда делают одну за другой операции пластические, да, есть же такие. И все равно что-то не то и что-то не так. Потом уже настолько себя изуродуют, да, что там уже смотреть страшно на этого человека. А он все равно еще что-то все делает и делает и делает, и думает, что он красавец. А на самом деле там уже все. Но это надо лечить психику в первую очередь. И вот люди, которые недовольны собой, что-то им не нравится в себе, это тоже надо лечить психику. Да, девочки. Это надо проходить что-то. Вот это психосоматика, когда надумывает человек на себя, вот, ну, это тоже, вот эти страхи мешают, эти программы, да, когда человек боится проявляться, вот это все туда. Боится, когда с ним что-то не так, да, а он в это время такую энергию, у кого-то энергия вины, что вот со мной что-то не так, а он же ее испускает. Мы же все энергия, представляете? И ему вот в ответ приходят такие же люди, которые ему подсвечивают то, что он думает. Потому что он думает, он в это верит, и он это творит. Мы же творцы, и вот во что мы верим, вот это начинает проявляться в мире. Вот, если мы верим, что с нами что-то не так, появятся учителя и скажут, вот с тобой что-то не так, понимаете? А если мы любим себя и принимаем такой, какие вы есть, вот, будут любить вас и будут принимать вас такой, какая вы есть. Это вот такая программа сидит. У многих людей она сидит. Понимаете? Вот. Ладно, девочки, ну вот быть собой. Твой род наделяет тебя даром быть собой. Такой, какая ты есть на самом деле, без оглядки на что-либо. Смело проявляй себя. Мы гордимся тобой. Да. И это важно, быть собой. Предавать себя, да, в угоду кому-то. Это обманывать и предавать себя. Это плохо вообще, это хреново. Самое плохое.
Потому что, по сути дела, ты здесь один, ты здесь творец. И когда ты предаешь себя в угоду своему же творению, которое ты сотворил в этом мире, это, это нонсенс. Вот. И, конечно же, ты в своем центре Вселенной. Вот. И все вокруг, это ты и создал. И все, что ты создал, ты должен просто, безусловно, любить. И все. А человек себя предает. Очень часто предает. Ну, потому что многие же не осознают, что он здесь один. Да, творец этой реальности. И из-за этого он сам себя предает. Ладно, я выхожу за пределы ограничений и с легкостью отпускаю их. Я выбираю быть собой и стать верной своей истинной природе, желаниям и их проявлению. Я полагаюсь на свой внутренний зов и позволяю ему вести меня к лучшей жизни и лучшим результатам. Вот. Надо лишь поверить. По вере нашей дано нам будет. Вот когда мы верим, вот как некоторые верят, что у них что-то не так, что-то клиентов нет, что-то того, сего, ничего нет. Ну вот ты в это веришь, да? Ну это тебе Вселенная это и вторит, и все. Так все работает. По-другому никак не работает. Если человек в это так прямо тупо верит, что что-то у меня какие-то проблемы, конечно, они тут же, как тут прямо, да, мы тут проблемы, тут есть, нас много, решай быстрее. Вот. А мозг, ум, он прямо с радостью на кучу наделает проблем. Навалит вот такой, знаете, кучу навалит проблем. Чтобы не входил в свою осознанность, не общался с Богом. Вот, потому что ум настолько хитер, он может даже увести и сказать Бога нет, и вообще ты не Бог, и в тебе ничего нет, и так далее, и тому подобное. Вот настолько ум у человека, у любого, очень хитрый змей, который уводит от Бога. Уводит, ты не Бог. Ты не творец. Делай все, как было. Терпи. Зато известно. Здесь все известно. Ну и пусть он абьюзер. Ты терпи, зато ты уже знаешь, как там дальше будет. Да пусть он бьет меня. Ну, зато, вдруг будет хуже. Мозг вот так делает всегда. Он всегда держит человека в аду. Понимаете? В аду держит. Мозг, он есть ад ходячий. Он проблемы только может создавать и держать человека в аду. Прям, так крепко. А вот кто уже познал Бога в себе и Творца, тот уже из этого ада выбирается. И ум уже свой не слушает. Вот такой получился расклад. Я благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки, за помощь на развитие канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется, и так и будет. Потому что так Вселенная устроена, так все работает. Ну и, конечно же, взаимной вам любви. До свидания.